Добрый день, меня зовут Наталья Викторовна Гринь, я доктор-отоларинголог, и сегодня я бы хотела поговорить о такой проблеме, как храп. Часто пациенты думают, что это какая-то неловкая ситуация, но американцы, люди, которые все любят считать, они провели перечень исследований, и среди их достаточно большого населения, которое составляет 327 миллионов, 90 миллионов людей взрослых, из них 40 миллионов на постоянной основе страдают храпом. Что же это за проблема? Когда мы ложимся спать, у нас расслабляются мышцы глотки, заваливается язык назад, и дыхательный канал становится как бы несколько более эластичным. И происходит иногда даже смыкание стенок глотки во время сна. И тогда храп становится весьма грозным предвестником такого заболевания, как синдром обструктивного апноэ. Когда же нужно обращаться к доктору, если у вас есть такая проблема, как храп? Если у вас есть такие симптомы, как повышенная утомляемость днем, если ночью происходит внезапное пробуждение и вы чувствуете, что просыпаетесь от нехватки кислорода, если у вас есть набор массы тела в течение предыдущего года плюс 5-7 килограммов, и если ваша способность выполнять какие-то сложные задачи, концентрироваться на решении сложных проблем, запоминать новые вещи, обучаться стало намного хуже, да, тогда действительно нужно обращаться обязательно к доктору. А к какому специалисту мне нужно идти? Кто занимается храпом? Если проанализировать структуру причин храпа, то, наверное, первыми специалистами являются доктор-отоларинголог и доктор-невропатолог. И только после исключения грозных осложнений будет вам рекомендовано обратиться к специалистам, которые также занимаются вопросами храпа. Это эндокринолог, стоматолог-ортодонт. Чем же опасен храп? Потому что в половине случаев у пациентов, которые храпят, возникает остановка дыхания ночью. А это, в свою очередь, приводит к таким грозным сосудистым катастрофам, как острое нарушение мозгового кровообращения или острое нарушение кровоснабжения сердца, так называемый инфаркт миокарда. Если говорить о проблеме храпа, то есть две основные группы причин. Это анатомические причины и физиологические причины. К анатомическим причинам относят искривление носовой перегородки, наличие полипов в носу, увеличение объема миндалин небных, увеличение в объеме язычка мягкого неба, и небольшую челюсть. Это анатомические особенности, которые, как правило, всегда сопровождаются храпом. Есть другая группа причин. Это физиологические причины. Сюда мы относим такую категорию пациентов, как женщины в период постменопаузы и менопаузы, как пациенты, у которых имеет место гипофункция щитовидной железы. Также, если пациенты употребляют спиртные напитки, либо курят, либо плохо спят ночью, не высыпаясь. И также употребление такой группы препаратов, как снотворные, либо препараты, которые расслабляют мышцы. Тактика лечения проблемы выбирается совместно после посещения двух специалистов – доктора-отоларинголога и доктора-невропатолога. Иногда данные специалисты могут также рекомендовать вам обратиться к стоматологу-ортодонту, либо к кардиологу или эндокринологу. После консультации вышеуказанных специалистов вам будут предложены следующие способы решения вашей проблемы. Первый способ достаточно простой и будет требовать только ваших персональных усилий. Вам придется изменить образ жизни. Лучше спать, больше уделять себе внимание, следить за весом. Просто, но в то же время иногда сложно. Если проблема храпа у вас обусловлена наличием патологии со стороны зубочелюстной системы, вам необходимо будет посетить специального ортодонта, который владеет решением этой проблемы и создаст специальное устройство, которое облегчит вашу ситуацию. В каких же случаях показано хирургическое лечение в амбулаторных условиях? Это показано пациентам, у которых имеется синдром обструктивного апноэ в легкой степени, у кого анатомически есть такая особенность, как низкое расположение мягкого неба, либо наличие удлиненного язычка мягкого неба. Что такое хирургия в амбулаторных условиях? Это создание термического ожога, либо при помощи радиоволнового ножа. Иногда это создание холодноплазменного ожога тканей мягкого неба. Когда происходит заживление, происходит уплотнение тканей мягкого неба. И во время расслабления мягкое небо становится более жестким и исчезает феномен звукового храпа. Эта хирургия весьма комфортна для пациентов, потому что все, что они чувствуют в послеоперационном периоде, это всего лишь небольшой дискомфорт, который проходит самостоятельно в течение 2-3 дней. Однако эффект от данных манипуляций стойкий и положительный. Плохое носовое дыхание является одной из основных проблем синдрома обструктивного апноэ. И протекание синдрома обструктивного апноэ в средней или в тяжелой форме является абсолютным показанием к хирургическому лечению. Хирургическое лечение, его объем определяется на консультации доктором-отоларингологом.
вам могут быть предложены следующие оперативные вмешательства. Септопластика, операция по коррекции носовой перегородки, либо удаление полипозно измененной ткани из полости носа, если вы страдаете хроническим полипозным риносинуситом, либо уменьшение в объеме гипертрофированной слизистой оболочки полости носа, конхотомия или вазотомия. Все хирургические вмешательства, которые проводятся в сети Добробут, можно охарактеризовать тремя словами: малоинвазивные, безболезненные и быстрые. То есть пациент находится в стационаре от 12 до 24 часов. Это возможно благодаря использованию современной аппаратуры, эндоскопической хирургии, микрохирургического инструментария, также использование радиоволновой хирургии, холодноплазменной хирургии и использование нетоксического анестезиологического пособия. То есть препарат, используемый для наркоза, распадается в организме пациента до углекислого газа и воды. Когда же хирургическое лечение неэффективно? Хирургическое лечение не показано пациентам, у которых имеется неврологическая патология, эндокринная патология, патология со стороны сердечно-сосудистой системы, либо избыток массы тела. Данный вопрос решается при помощи консультации со стороны смежных специалистов. При наличии тяжелой неврологической патологии, тяжелого синдрома обструктивного апноэ у пациентов пожилого возраста используется СИПАП-терапия. Это устройство, которое создает положительное давление во время сна в дыхательных путях. Возникает вопрос, как можно спать в таком неприятном, неудобном устройстве? Но это не так. Пациенты, которые вынуждены спать в нем, отмечают значительное улучшение сна и положительный эффект в течение первых 2 дней использования. Поэтому это устройство является иногда единственным выбором для лечения сложной проблемы. Время от времени родители жалуются на проблему детского храпа. Какие же особенности храпа в детском возрасте? Эта проблема чаще всего обусловлена наличием анатомической патологии, наличием искривления носовой перегородки, либо увеличением в объеме аденоидных тканей, либо в объеме тканей небных миндалин. Также наличием диспропорции роста костей лица и формированием неправильного прикуса. И наличием избытка массы тела. Проблема детского храпа требует однозначно пристального внимания родителей, консультации доктора-отоларинголога. На консультации доктор будет принимать решение, нужно ли устранять эту проблему хирургическим путем и какой именно вид хирургии показан данному ребенку. Детское хирургическое лечение предусматривает пребывание ребенка в стационаре всего лишь 12 часов, иногда 24. Сама операция является недлительной, бескровной при помощи использования современных технологий, таких как каблятор. Что же происходит во время операции? Происходит частичное удаление миндалин, полное удаление аденоидных вегетаций и исправление формы носовой перегородки. Если у ребенка имеет место хронический полипозный риносинусит, тогда производится эндоскопическая функциональная синус-хирургия. Таким образом, храп является проблемой, которая достаточно легко и быстро решается современной медициной. Но главное, устранение этой проблемы позволяет пациенту быть не только более здоровым, но значимо улучшить качество своей жизни. Подписывайтесь на наш медицинский видеоблог и оставайтесь здоровыми!